В прошлом выпуске мы закончили решение задачи номер 72. Мы остановились вот на этом моменте. То есть надо добавить работу на 2,3 на изобаре с максимальным давлением альфа-П изобара 2,3. Ну, работа эта определяется площадью прямоугольника вплоть до оси абсцисс. Вот входит А и то, что внизу, то есть работа А1,4 в обратном направлении плюс А. То есть альфа-П умноженное на бета-В минус В. Разность объемов дельта-В. Давление на дельта-В. Давление альфа-П. Ну и теперь нам надо подставить вместо R ню Т3 подставить надо альфа-П умноженное на бета-В. И перемножить эти коэффициенты альфа и бета. То есть выразить P здесь, В, P умноженное на В, и здесь в знаменателе у нас уже просматривается здесь ПВ. Но вот здесь надо, используя уравнение Клапейрона-Менделеева, заменить. Итак, движемся дальше. То есть перемножаем эти две скобки альфа и бета. Альфа умноженное на бета минус альфа минус бета и плюс единица, минус единица на минус единицу. Оставляем пока ПВ и преобразуем знаменатель. В знаменателе будет 3/2, а ню РТ3 даст нам альфа-П, это точка 3, то есть температура Т3, означает, что у нас ПВ равно альфа ню Т3. Альфа-П умноженное на бета-В ПВ. Объем точки 3 бета-В, а давление альфа-П. Своеобразное ПВ с коэффициентами. Так, а Т1, это будет П1, В1. То есть ПВ в точке 1. Мы не обозначали здесь P1, V1, и P0, V0. Но это излишне. Скобку закрыли. Потому что это на коэффициент 3/2 надо умножать. Ну и преобразуем это выражение, то есть ПВ. Ну, как видите, здесь ПВ выносится уже за скобку. Итак, плюс альфа-бета минус. Единицы не будет здесь, потому что альфа мы умножаем. Минус альфа и выносим П В за скобку. П остается перед скобкой, а В выносим за скобку. То есть вот они ПВ. Здесь ПВ и здесь тоже надо вынести. Ну и что тогда получится? Получится следующее. Придется переписать альфа-бета. Мы с внутренней энергией немножко отстаем. Альфа минус бета плюс единица умноженное на 2. Приводим
мы к общему знаменателю в числитель отправляем. Здесь будет 3 альфа-бета минус единица. Так. ПВ выносим. Вообще выносим. Плюс альфа, бета минус альфа умноженное на 2. Потому что мы к общему знаменателю должны привести. Здесь двойка пойдет. Ну, как сомножители. Альфа, бета минус альфа и ПВ. И вторую скобку надо показать. Ну, вы видите, что у нас 2 ПВ. Числители ПВ надо записать сюда. Сокращается. Равно. Перейдем несколько выше. Ну, запишем хотя бы вот здесь. В принципе, нам это уже не надо. Все здесь остается, что нужно. Только нужно аккуратно убрать. Так, вот здесь двойка, голова двойки исчезла. Так, равно. Переносим в это место. А сейчас разделим числитель и знаменатель альфа умноженное на бета. Итак, 2 альфа-бета делим на альфа-бета. Да. Мокрая доска. Так, равно альфа. Ну, во-первых, двойка. Альфа-бета делим на альфа-бета. Минус альфа делим на альфа-бета. Минус бета делим на альфа-бета. И единицу делим на альфа-бета. Плюс единицу. Альфа-бета. То, что мы разделили на альфа-бета, у нас вот здесь только единица остается, а здесь везде нули. Так, закончили этот процесс. Знаменатель что будет? 3 альфа-бета тоже делим на альфа-бета. Минус единица на альфа-бета. Внутри умножается на эту скобку. На вторую не умножается. Тут плюс 2. Двойка. Опять же, альфа-бета делим на альфа-бета. И минус альфа на бета. Альфа-бета. Скобка закрывается. Итак, вот здесь у нас перед двойкой, запомним, единица, это 0. 0, а здесь тройка. 3 плюс 2 будет 5. Здесь единица, остальные нули. 2 на единицу 2. 2 деленное на
5 будет 40%, то есть 0,4. Итак, равно числитель равен 2. Ну, приближенно, естественно, так как эти цифры у нас действительно близки к нулю, если у нас огромных размеров будет этот цикл. 100 деленное на 5. Я напишу 3 плюс 2. 2 на 5. 0,4 или 40% равно ответ. Вот это уже здесь можно написать. Это максимальный. Получится тогда, когда мы будем делить на альфа-бета. До этого это вообще альфа и бета может единице, 2 равно и прочее. Это будет обычный КПД. Можете посчитать, если, например, альфа задаете равно 2, бета равно 3 или единице. Но когда альфа-бета мы наделим, переходим на бесконечно малые величины, обратное значение альфа-бета, мы получаем где-то около 40%. То есть это максимальный КПД. Вот так решается эта интересная задача, в которой дано всего идеальный газ одноатомный. Степень свободы. Больше ничего. Переходим к холодильникам, кондиционерам и динамическому отоплению. Напишем лучше тепловой насос, что одно и то же. Холодильник бытовой. Это обратный процесс, обратный цикл. Не прямой цикл, а обратный. Работа отрицательная за цикл. Работает внешняя сила, электрическая сила, то есть подведена электрическая энергия. За счет этой энергии, внешней энергии, совершается обратный цикл. То есть цикл протекает в обратном направлении. Не прямой, а обратный. Ну, что у нас в холодильнике есть? Все то же, что и в тепловой машине. Только это несколько другое. Вот я советую посмотреть, что там за стенка за холодильником, почему она горячая, этот радиатор. Рабочее тело. Ну, газ там, фреон и прочее расширяется за счет работы насоса. Вот он работает, совершая работу А', электрическую энергию потребляет в обратном направлении. Работа у нас была слева направо вектор. И вектор, а стрелка. А теперь мы должны из холодильной камеры, которая вообще имеет температуру Т2, это может быть даже отрицательная температура. Так и напишем. Холодильная камера. Камера. Поступает, отсасывается, что называется, количество тепла Q2. И
подается куда? В помещение, на кухне. Стоит холодильник, значит, там на кухне, когда работает холодильник, происходит обогрев помещения. Где расположен холодильник, помещение, кухня. Первое, холодильник напишем. Вот его принципиальная схема. Обратная тепловая машина. Q2 получаем количество тепловой энергии Q1. Ну, потоки энергии. Q2 плюс А' даст нам больше энергии. То есть это надо выбрасывать, охлаждать куда-то. Мы же отсасываем от нагретых продуктов, которые имели температуру помещения этого. Мы погружаем камеру холодильную, и оттуда надо изъять это тепло. Ну, давайте обозначим буквы ПСИ. Не ПСИ, а КСИ. Есть и ПСИ буква греческого алфавита. Вот это буква КСИ. И маленькая КСИ. То есть коэффициент эффективности холодильника. Что важно здесь? Как можно больше Q2 должно быть. Q2 забираем, а затраченная энергия А'. Вот. Нас не очень волнует, потому что несколько теплее станет на кухне. Форточку, окно откроете, там еще что-то, не в этом вопрос. Нам надо охладить. Вот полезное что. Полезное это изъять тепло от продуктов в камере холодильной или в самом холодильнике. Но известно, что Q1 минус Q2 есть работа, произведенная А'. Не забывайте, что работа внешних сил у нас со штрихом, а работа газа без штриха. Подставим. Q2 на Q1 минус Q2. А теперь давайте это выразим таким вот образом. Разделим на Q1 числитель и знаменатель. Q2 делим на Q1. А здесь будет единица минус Q2, деленное на Q1. Что вы видите? Коэффициент этот иногда называли КПД холодильной машины. Ну, он больше единицы всегда. Мы не зря его другой буквой обозначили. А что это такое? Единица минус Q2, деленное на Q1. Это же КПД. Можно даже максимальный, если работает. Т2 минус Q на Т1 по теореме Карно. Вот здесь я вижу уже максимальный КПД. Я его могу записать. Единица минус Т2 на Т1 равно. Но если вы хорошо проработали последние задачи, то вы помните, что это единица минус максимальный КПД. Тепловой машины, работающей по тем же параметрам, что и холодильник. Не путайте, это не КПД холодильника. Это если бы процесс шел при прямом процессе. А здесь просто
это максимально. Вот что мы получили. Кондиционер. Кондиционер. Второй. Кондиционер. Ну, что мы сделаем? Ну, здесь изобразим вот это вот P1. Видите, диаграмма это почти не изменяется тепловой машины. Это тоже тепловая машина, только с отрицательной работой и работающей в обратном направлении. Обращенная тепловая машина. Или обратная ее правильно называть. Ясно, что сюда придет тепло Q. Вот здесь рабочее тело. РТ. Сюда подводит какую-то энергию. И холодильное наше устройство, температура Т2. А где оно будет расположено и куда оно будет отдавать кондиционер? В комнате что? Летом жарко, жара. Значит, это комната. Из нее надо, как из холодильного аппарата, то есть это фактически холодильная камера, будет все помещение изъять, забрать часть тепловой энергии, понизить температуру, но уже не в холодильной морозильной камере, а в помещении. И отдать это количество Q2 куда? Во внешнюю среду. За окно, на улицу, в природу, внешняя среда. Улица. Кондиционер так и работает. А здесь помещение. Ну, напишем комната лучше. Можно по-всякому назвать здесь. Что здесь полезное? Что здесь будет полезно? Ну, конечно, Q2. Нам ведь жарко, плохо, душно. А на улице там что? Q1 тут ни при чем. Работа совершает работу. Электрическая энергия используется. Счетчик крутится. Делает обороты. Значит, что получится? Кондиционер напишем как. Q2. Деленное на, так как и для холодильника, только что конструкция другая. А штрих равно это ну, заменим. Мы знаем, что Q1 минус Q2 равно А' в данной ситуации. Q1 минус Q2 подставили, ну и получим то же самое. Единица минус, если разделим на Q1, у нас будет, ну и температуру еще приложим здесь вот эту вот абсолютную. Используем Т2 на Т1 минус Т2. На Т1 надо делить числитель и знаменатель, тогда получим
Я не буду это расписывать, время не ждет, что у нас в числителе будет единица минус это максимальное, деленное на это максимальное. Ну, логично, как у холодильника. Дальше третий. Тепловой насос. Тоже коэффициент эффективности больше единицы. Может достигать вообще до 10, 6, а то 10 даже. Также и тепловой насос. Но он вроде дороговат в производстве, там установки и прочее разные. Третий. Тепловой насос. Или динамическое отопление. Я где-то читал, что в Сочи, где-то и в Соединенных Штатах уже это опробовано было. В принципе, это уже известно уже несколько десятков лет, но пока это не внедрилось. Экономное отопление. Ну, то же самое, Q1 минус Q2 будет H'. И что получится? Т1 Q1 рабочее тело H', вступает Q2, и холодильник, наш охладитель, имеет температуру Т2. Вот это будет внешняя среда. Может, ручеек какой-то там вот за окном, или море, океан, море. Короче говоря, природа внешняя дает нам это тепло за счет работы электродвигателя. Мы повернули теперь уже наш кондиционер и холодильник, выбросив холодильную камеру за окно. Отсасываем от природы, от Вселенной. Q2 тепла. Ну, обидится, конечно, если все начнут от нее отбирать эту энергию. Да, рабочее тело. Ну, наверное, достаточно еще, пока никто не... И куда? Помещение обогревать будем. Свою комнату, помещение. Какой коэффициент эффективности будет? Не получилось. Вот учитесь это в букву писать. Вот она. Теплового насоса. Конечно, Q1. Помещение надо подать Q1. А затраченная энергия H' равно Q1 минус Q2 вместо H'. Что? Переносим числителя Q1 в знаменатель, получается единица минус Q2 на Q1, что является для тепловой машины прямого цикла, прямой цикл, КПД максимальным, так как это можно записать единица минус Т2 на Т1 через абсолютную температуру равно единица на максимальный КПД прямой тепловой машины с такими же параметрами. Вот мы, в принципе, закончили. До свидания, ставьте лайки, подписывайтесь.